Закінчується Масляний тиждень. У народі його дуже любили, адже цілий тиждень тривало святкування. Цілий тиждень люди могли відвести душу і у їжі, і у напоях. Та не завжди котові Масляна. Буде і великий піст, стверджує народне прислів'я. З понеділка він і розпочнеться. Найдовший та найсуворіший. Дорогі брати і сестри, Починається Великий Пост, Время для душі і покаянної молитви. Поэтому воскресный день накануне поста Святая Православная Церковь вспоминает за богослужением и знание наших прародителей Израиля за грех, указывая и нам на необходимость покаяния и в наших грехах, чтобы не лишиться вечной блаженной жизни. Также это воскресенье еще называется «Неделя Сыропустная» или «Прощенное воскресенье». Сыропустная неделя из-за того, что мы в последний раз в этот день перед постом вкушаем рыбу и молочные продукты, а прощенное воскресенье от обычая просить прощения друг у друга за нанесенные или какие-либо допущенные обиды или оскорбления, которые, к сожалению, в нашей жизни случаются. И из-за того, что в этот день совершается чин прощения, то есть совершается особая служба, за которой мы молимся о том, чтобы Господь помог достойно пронести этот пост, с пользой для души, с молитвой. Как сказано в Священном Писании, если вы будете прощать людям совершения ваши, то и Отец ваш Небесный простит вам совершения ваши. Это очень важные слова Господа, поскольку каждому из нас есть за что просить прощения у Бога. Поэтому очень важно, чтобы мы и в своих семьях, и среди своих знакомых и близких жили в мире, и если кого чем обидели, и спросили у них прощения. Есть даже благочестивый обычай, семейный и спрашивать перед сном прощения друг у друга. Если мы будем так совершать, так поступать, в нашей жизни будет больше любви и больше мира, чего всем я вам и желаю. С понедельника начинается Великий пост, поэтому все мы должны несколько оставить свои дела, может быть, больше в плане сердечном, чтобы свое сердце обратить к Богу, оторвать от земных пристрастий и обязанностей, больше уделить времени для Бога, для молитвы, внимательно посмотреть на свою совесть, чтобы за время поста примириться с Богом и принести покаянную молитву за наши грехи. Це все, що встигаємо розповісти. Сьогодні час новин сплив. Хто бажає отримати додаткову інформацію про діяльність Лозівської міської ради, а також переглянути у зручний час Лозівську панораму? Заходьте на офіційний інтернет-сайт Лозівської міської ради. З вами була Марина Краменська. Бажаю всім нам лише добрих новин, з якими і зустрінемось у середу. Будьмо разом.